Сегодня важнейший день в моей жизни. Я забираю тебя, моя дочурка, из роддома. Счастливейший день в моей жизни, потому что сегодня я возьму тебя впервые на руки. Я очень ждал этого. Поэтому я надеюсь, ты, посмотрев вот это видео в будущем, поймешь, насколько я рад и насколько я люблю тебя. The little minnows too. This was the world and I was king. For me the bees came to sing. For me the swallows flew. Сегодня такой знаменательный день. Тебя забираем с роддома. В общем, поздравляем. Поздравляем вас с этим знаменательным днем. I made a boat, I made a town. I searched the caverns up and down and named them one and all. Катюшка, солнышко мое, внученька моя, долгожданная, любимая, все деды приехали за тобой, значит, ты будешь счастлива, тебе будет все будет хорошо, удачно будет, в жизни будет всегда вести. Любим мы тебя уже заранее, даже не видели еще вблизи, но любим очень. Катенька, сегодня первый день нашего свидания, я очень волнуюсь. Вот я уверена, что ты красавица, я уверена, что ты лучшая на земле девочка. Я знаю, что перед тобой самая светлая дорога откроется, потому что у тебя лучшие родители, потому что у тебя целых две бабушки, два дедушки, у тебя брат уже есть, у тебя есть тетя, у тебя много родственников, которые ждали твоего появления и безмерно счастливы, что ты сегодня будешь с нами. Ждем тебя, ждем! Я с мамой был постоянно на всех УЗИ, на всех приемах врачей. Я срывался с работы и приезжал, чтобы увидеть тебя хотя бы вот на экране монитора УЗИ аппарата. И когда мы первый раз увидели тебя, и еще не было совсем точно известно, что это будешь ты, что это будет девочка. Вот. Но при повторном нам уже подтвердили, что да, это будет девочка. И мы были очень счастливы. Мы очень хотели, чтобы ты появилась, чтобы именно девочка у нас появилась. Ты еще там, у мамы в животе, проявляла свой характер. Я знаю, что ты будешь очень темпераментной, очень необычной девочкой. Ты на третьем УЗИ, ты рассмешила весь персонал и нас, мама, и еще тогда были бабушки твоя и дедушка. Ты сначала показала большой палец, а потом сделала вот так. Наши девочки Настюша и Катюша. Через несколько минут каждый из нас встретит свою сестру. Я встречу Настюшу, Никита встретит Катюшу. Это первая наша встреча. Мы очень сильно волнуемся. Здравствуй, Катенька. Мы очень счастливы, что ты появилась на свет. Мы ждали этого события с нетерпением и дождались. Дорогая внученька, будь прежде всего здоровенькой. Ну и, конечно, счастья. Удачи, успехов в этой трудной жизни. Всего тебе. В добрый путь, внученька. Любимка моя, я очень благодарен тебе за нашу прекрасную дочь. Она действительно очень красива.
Я безмерно счастлив, что у нас такой ребенок, что это твой ребенок и мой ребенок. Я очень тебя люблю, и я хочу, чтобы мы сделали еще не одного ребенка. Случайно. Его выбрала по большей части твоя мама, потому что твой дедушка схитрил, когда родилась твоя мама. Твоя бабушка хотела назвать твою маму не Настей, а Екатериной. А отец взял документы раньше и сделал все по-своему. Поэтому дочь восстанавливает справедливость, и теперь тебя зовут Екатерина. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want. Think I'm addicted. Красавица, потому что часть взяла от этой бабушки. Я очень хотела, чтобы что-то пришло очень от этой бабушки. Я рада, что что-то от отца. Но самое яркое – это глаза, они пришли от мамы. А мамины глаза – это дедушкина линия. Я опять осталась в стороне от блондинки. Ничего не досталось моей внучке. Значит, она будет веселой, значит, она будет артистичной, такой, как я. Written all over your face. Baby, I can see your heart.